Я повернувся з війни по ротації, де служив в Національній гвардії добровольцем у батальйоні Національної гвардії імені покійного генерала Кучицького. В принципі, все те, що найосновніше, що в мене було е, там, коли я воював, мені привезли волонтери. Тобто держава мені на той момент надала, ну такий час, був, це безобраз, я не ображаюся на державу, е, на той момент надала мені тільки автомат. І тому в мене не було навіть там, я навіть не роздумав, що потрібно робити. Потрібно було організовувати організацію, яка б почала б займатися постачанням для наших хлопців на війні найнеобхідніших речей. І ми з моїм побратимом Олександром Медюком, який зі мною прийшов в Майдан в третій сотні самообороні, потім э, прийшов в Національну гвардію, гору Крачун. Ми організували благодійну організацію, яка називається Мир і Ко. Мир, тому що мій позивний мир, а ко, тому що довкола нас багато людей це компанія. 그렇게. Okay. Okay. Какой у тебя рост? Вот, вот этот? А да, ну, если нет, нет это, то это, а, вот этот тогда. Это маленький. Маленький, я скажу. Это, это только да, вот детячий. три размера. 96-й. А, а ну поищи 160-104. 160-104, ну, пока... Да, короткий. короткий. Да. Добровольческий батальон Кульчинского. Первый добровольческий батальон имени Герлана Второй батальон у нас был специально призначен. Потом два батальона соединили, первый второй и сделали батальон Кульчийского. А насчет вот, волонтеров, как вы, вот кто для вас эти люди? Можно я? То, давай я сначала. я скажу. Нам дают зарплату и снимают процент. Налог на армию. С 3600 гривен снимают налог на армию. За два с половиной месяца последней ротации нам ни разу не привезли не покушать ничего и не поинтересовались даже от государства форма одежда еда просто все полностью все волонтерское. Больше нет кого ничего. То есть государство вообще ничего. Вплоть до того, что патроны ржавые и не стреляют. Вы что картошечку не берете? Ну, подходите, вот же мешочки еще. Подходите, берите. Шушь. Я пришла для того, чтобы помогать этим людям... Одеться, потому что продуктами занимается у нас другой человек. Вот. Ну а попутно уже появляются другие задачи. Потом, как казалось, нужны лекарства. Вот. Ну, так вот работаем. Часть своих денег отдаем сюда. Но я не могу спокойно жить, когда люди умирают на войне. Я прекрасно понимаю, что если бы я туда пришла, я бы ничем не помогла. Поэтому я решила, что моя война будет здесь проходить, что я ее здесь выиграю. Тем, что буду отдавать все свои силы на то, чтобы люди, которые находятся там, им было легче. Алло, не, ну главное, что у нас семья не осталась без жилья? осталась. А, ну вот это меня волнует. Мы просто не знаем, куда съехала Татьяна. Женя из Дочервин? Алло. Макаров? Да, что ты? Саня, что Да, это все теперь. Я даже не знаю. Смотри, нас всегда эти ребята, которые уходят воевать, говорят, где именно они надо. Допустим, правосеки сказу говорят, к кому обратиться, если нужно найти вам. Они дают сказу телефоны. Найдите я говорю, вот такой такой человек. Говорю, не знаю позывного, ничего. Так переговорщики переговорщики знают. Они, когда попадает человек в тюрьму, ну, к ДНР, ЛНР, то он попадает, если он военный, он попадает в списки для гражданства, попадает, и они обмениваются списками, если его не еще в рабство. Что, авиация будет на этой неделе? Все-таки робити щось, те, що вона може робити. Це не обов'язково ну, має бути щось таке дуже велике. Я там не можу купити БТР там, чи танк, наприклад. Але я можу прийти сюди, там, віддати свій час е і зробити зі своєї сторони якусь краплину е дати в цю нашу загальну справу. Яка в кінці кінці все-таки ну, повинна привести до, до перемоги в нашій Україні і миру, в нашій Україні. Кожен чоловік нормальний, здравомислячий в такої ситуації що, коли страна знаходиться в такій ситуації, должен чем-то, по крайней мере, если не сам йдеш на АТО, то, то хоча б допомагати. Чем-нибудь. Тем, чем ты можешь помогать. Я работал на шахте. Да. Травма получилась, а ноги на перелом в трех местах. Сделали мне операцию, в больнице месяц пролежал. Потом выписались в больницы. война постучалась в дом. Четыре месяца проходил гипсу. И вот нам люди подсказали, ну, есть волонтеры, которые помогают выехать. Потому что зима на носу, угля нету, денег нету. Рому и Ирину мы нашли через наших друзей в Святогорске. Это наш друг Андрей, священник и руководитель лагеря Спутник, в котором собираются беженцы. Он нам позвонил и сказал, что есть семья, которую с маленьким ребенком, которую ну, которой нужно помочь выехать из красного луча. Мы ездили за ними в Харьков, встретили их в Харькове привезли сюда, э -э, дали им теплые вещи, э -э, подготовили для них продукты и э -э, заранее нашли для них жилье. В подвалах сидели? В подвалах сидели. Такое, что выходили на дорогу просто-напросто, не могли на дорогу выйти, потому что стреляли такие... по улицам, военные, по улицам, стреляли. зениты по машинам, так просто. Честно говоря, страшно было сюда уехать, потому что у нас украинские каналы подключали, показывали российские. Mm -hmm. Фашизм, нацизм, вот это вот все показывали. Мне страшно было сюда ехать, я думал, тут действительно фашисты бегают. Ну, как ведь это не так. На самом деле тут такие же люди, как и мы. Не хотел бы, чтобы там военные не ходили. Если бы они где-то в поле там воевали между собой, то ладно. А когда прячутся в этих городах, просто много невинных людей гибнут. Каждом меня точно. Я просто одно время скидывал информацию. Да, брать, <с <с как Ой, как пока как непонятно. Машина составляется не спричь, сейчас. Не ну дебальцево-Блигорск останется. По ситуации. Алло. Вы Здравствуйте. Ну это, в принципе, менялось не так давно. Скорее Здравствуйте. всего. Ну, было, ну я в основном везу амуницию такого Да. В нем есть Wi-Fi. Вот Wi-Fi в нем нет. А Bluetooth? Нет. Чтобы сразу можно было отсылать. Открывай. Открывай. Э -э Откр открой, открой дверь. Не будешь? Он насчет начнет высыпаться. Лешенька, стой там. Первые впечатления, ну. Возможно, я не могу сказать, что сказать, что я ожидал чего-то другого. Я в принципе получил то, что ожидал. Я увидел разрушенные дома, я увидел несчастных людей, я почувствовал злые взгляды на себя, потому что я был одет в камуфляж с украинской символикой. Ничего, для это, ничего из этого для меня не было новым совершенно. Я лишний раз убедился в том, насколько грязна, страшная и неприятна война как таковая. Я вас наберу если вы будете не, не выездной как сказать так мы будем ночевать тогда в 20, в это или в 28 или 28 э, или у Волынян там в бригаде или в 128 а, а утром вам этот день далі. Добре, добре. Тому що вам достатньо было. Я вам віддав найтепліші речі, а це найважливіше. А там далі вже побачимо. стандартные то есть сбор продуктов жуляны стоянка привоз их на фонд разгрузка погрузка вот. все практически одно и то же ну, поездки с беженцами вплоть до того что продукты привозятся на офис в дни когда беженцы приходят за продуктами ну, в основном в таком режиме как когда целый день когда с утра до вечера когда разгрузка ночью той же картошки. Ну, Городки от Хмельницкой области собрали для солдат и искали, кому отдать. Вот нашли нас. Или мы их нашли, даже не знаю, чтобы передать это, чисто... это все на фронт. Тоже туда. Ну вот ради чего ты это делаешь? Ради себя, ради детей собственных, ради их будущего, ради независимой Украины, ради мира в Украине. Как-то так. Просто большинство людей еще не осознали, что война идет. Они просто далеки от этого, даже в Киеве. Они живут своей жизнью, они не осознают. Ну мечта, чтобы, наверное, народ все-таки объединился. Даже последние люди, кто не помогает, начали помогать, потому что ну, разрозненно ты не победишь. То есть победить мы можем только все вместе. Быть э, неравнодушным просто к окружающим. Ну, Желание по помогать ближнему. Тогда все будет легко и просто. Пожелания. Ну, пожелания, наверное, все те же. Скорейшего мира, благополучия, независимости, процветания страны. Ну, вс всего, чего можно пожелать. И я считаю, что на это время мы должны прекратить любые распри, любые недомолвки между собой. То есть все эти моменты они должны уйти куда-то на задний план. Все э, разборки между политиками, какие-то недоговоренности, обиды друг на друга. Мы должны заниматься одним общим делом. Это спасти и защитить нашу страну, нашу Родину и наших людей. Волонтерство, это же такая речь, она... Добровільно. Тобто, я всім своїм кажу, що якщо ви маєте змогу, хочете, ви маєте бажання, наснагу прийти допомогти, приходьте. І так люди роблять. От приходять там розібрати якісь речі, щось перенести, займаються переселенцями, ведуть о -о -о описи. От. Тобто Це прекрасні люди, патріоти. Дуже різна географія, дуже різні професії. Є люди заможні. Є у нас і біженці, які допомагають, які втікли з Донецька, наприклад. І вони зараз постійно в фонді працюють щодня. От. Є люди заможні, яким дозволяє статок, наприклад, допомагати і витрачати більше часу. От. А так все це ну, як, святі для мене. Реально святі люди.